Ну, а перед вами такая картиночка под названием «Костер друидов». Здесь красный, оранжевый, синий, зеленый, салатовый и черные цвета. Вот в таких тонах выполнена данная работа. Действительно, как костер, как такая вот громадная искра где-то вот посреди леса. Такие вот лесные жители, вот эти вот друиды собрались, и вот они вот возле него так медитируют, о чем-то там вот своем размышляют. Вот такая была задумка, и я ее решил выплеснуть на бумагу. Но больше подробная информация, как всегда, говорю и еще раз повторюсь, на канале Дмитрий Резо. Ссылку вы найдете в шапке профиля. И еще с вами неоднократно увидимся.